Доброе утро всем, народ Божий, Эммануил, с нами Бог, и побеждайте. Сегодня мы продолжаем говорить о становлении Божьего характера в жизни учеников Иисуса Христа. Вы знаете, сегодня читал первую главу первого послания апостола Петра, и кое-что мне Дух Святой так внутри наполнил сказать вам, что я прям очень сильно хочу с вами этим поделиться. И это о Слове Божьем. Мы можем спастись только через Слово Божье. Там, где, уже раньше я говорил в одном из роликов, в том доме, где не открывается Слово Божье, туда Христос не придет. Потому что Слово Божье это и есть Христос. И если вы не открываете Слово Божье, то к вам Христос не придет. И вы знаете, когда я читал эту главу, я пережил такое, что прямо сейчас кто-то умирает без Слова Божьего. Прямо сейчас умирает кто-то из известных людей без Слова Божьего. И это, вы знаете, это страшно. Уходить без Слова Божьего. Потому что только через Слово Божье мы спасаемся. Только через Слово Божье мы сможем увидеть нашего Господа. Понимаете? И этих людей не будет, а Слово Божье, оно остается. Оно живо и действенно. И оно способно возрождать нас. Оно способно оживлять нас. Избавлять нас от всякой депрессии. Без употребления лекарств. Избавлять нас от тех врагов, которые доминируют над нами. От тех ситуаций, с которыми просто по-человечески невозможно справиться. Это Слово Божье. Это оно действует. И когда мы открываем Слово Божье в нашем доме, то это возможность спастись нам и всем нашим родным. Пусть будет в вашем доме всегда открыто Слово Божье. И тогда у вас будет шанс спастись, и чтобы все ваши родственники тоже спаслись. Другого выхода не будет. Понимаете, в чем дело? Никто не спасется без Слова Иисуса Христа. Ни одна душа не спасется. Никакими обычаями, обрядами не спасается человек. Но только лишь когда в твоем доме открыта Библия, в твоем доме открыто Слово Божье. Это и есть пригласить Иисуса. Вот сегодня я утром читаю, размышляю над Словом Божьим, и через это я приглашаю в свой дом Иисуса Христа. Вот так это работает. Понимаете? Поэтому сделайте Слово Божье стандартом обязательным в вашей жизни, в вашем доме и в вашей семье. Эммануил, с нами Бог, и побеждайте сегодня.